Друзі, усім привіт! Ну що ж. Завтра о 15.30 відбудеться матч в українській прем'єр-лізі. Дербі, Львівське дербі. Принциповий матч Карпати Рух, який відбудеться на стадіоні Україна у Львові. Принциповий матч. Сьогодні, друзі, хочу поговорити якраз про Карпати, про рух. Ну, давайте просто по порядку будем уже с вами говорить. Давайте посмотрим мы матчи, которые были сыграны между Карпатами и Рухом. Ну, и мы Карпат. Две перемоги Карпат, одна перемога Руха за остальные три матча. 21 жовтня 24-го року Карпати перемагають рух 1-0. Потім у Кубку через декілька днів то таки 24-го року у жовтні 29-го числа рух бере реванш у Карпати, обігруючи їх за рахунком 1-0. І 19 квітня 25-го року, якраз на упомянутому уже стадіоні Україна, 3-1 Карпати Промогает рух. Брунини, Невис, Чача забивали за Карпат. За рух забил пастух. И, в принципе, Карпаты абсолютно по делу. Как бы туди эти промоги да издобывали. Если брать исторический контекст, то да, певно, у Карпат над рухом Е. А вось. Еще мы там берем остальные их не очень матчи. Вот, ну Карпаты уже завертели, такая была ведома команда, Рух, команда появилась а, трешко позднейше Карпаты, спочатку были Карпаты, да? Потом еще и Рух в Львове такая команда появилась Ну это такой принципиальный матч, две команды с одного места И, изучайно, еще в обоих команд есть мотивация, это дерби ну и поэтому, конечно же, тут обе команды будут тики выкладываться на максимум. Тем более, Бог что команд не все так зараз. Идеально вот Рух, например, в за зараз на 15 позиции с 6 очками, хотя команда была и близкую, как вы знаете, в Еврокубки зайти, еще напоминаю, в сезоне 23-24. Да и в минулом сезоне рух на плавно показала. Ну, сейчас 18 мяча команда уже пропустила. Это одна из найгерших пока оборон. В Украине все это 7 забитых мячей, минус 11, минус 11 забитых то пропущенных. Одна пока что из только у Полтавы больше, минус 13. То пока еще, конечно, у Руха не все-таки идеально. У Карпатии ситуация более-менее лучше. Я бы даже сказал, бы намного лучше, потому что команда из киевским Динамо и за Донецким Шахтарем расписывали ничью 3-3. Ну, просто на секундочку, да. Карпат Карпаты мне дуже подобают. Все 11 точек у команды за Да, 5 ничьих, 2 поразки, 2 перемоги. Дуже богат ничьих у Карпат. Дуже богато ничьих. 15 забили голов. Это, до речи, один из накращих, я вам хочу сказать, показников. Більше больше забивал Кривбас, так и Ивский Динамо. У Шахтаря також 15. Ну, у Карпаты 15 пропущенных мечей, Карпата також пропускает предостаточно. И резнеется забытых-то пропущенных. У Лийскую команды пока еще нулева. У Карбас есть амбиции, насколько я, разумею, Карпаты хочет спробовать зайти в Еврокубки, насколько я разумею. Вот. И пока еще, так мы разглядаем у Карпаты как претенденты, да, значит, эта позиция. И, в принципе, Карапаты уже показывали против таких команд, как Динамо, против таких команд, как Донецкий Шахтар. Карпаты показали, что они сдатни бороться с грандами украинского футбола. И, соответственно, расписывали с ними ничью. А Динамо, наверное, вдавалось навіть выигрывать 2-0 по походу матча. В Буде, у кого как покушено, чуть -чуть, что команда получше на команды по ЛНЗ, но тут, до речи, бита будет невероятно. Тут и Колос есть, и Абало, и Полиси еще есть. И ЛНЗ, который набрал ход довольно-таки неплохой, неожиданно. Но ЛНЗ тут, на четвертой позиции. Вот, Колос такой же был, у них непуганный старт. Но еще с три поразки за распределяет команда Майн, и вылочки спад. Поэтому команду откинула на седьмую, на седьмую, на седьмую седьм... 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 позицию. Поэтому интересный наш чемпионат, справді. правда. И тут кривбас, видите, <laughs> на первой позиции после э, 9 туров. Я думаю, никто такого не ожидал. Ну, это реальность. Это реальность. И это дуже все интересно. Тем интереснее, відповідно. А, у Карпат последние их результаты были вот такими. Програло эпицентр 1-3. Довольно-таки неожиданная поразка была от эпицентра. Дуже несподівана на Думаю, много людей не учитывало такого результата. С Шахтаром, с Динамо потрясающие были матчи. Команда расписывала синхронные 4-3 с грандами. Александрия у играли играла на стадионе Ника. Ну, проиграли эпицентр. Но обыграть Александрию, в принципе, это нелегкая задача. Это на выезде. А вот. Ну и Балони так уж обыгрывали, так уж в Киеве. То есть, в принципе, команда неплохая. Но вот это по разу эпицентры, да, но не сподивно. Но тем интересно наш чемпионат. А потом Курпата матч с Про что я вам, друзья, говорю. Вот как раз будет вот этот очный матч. Потом Кривас такой грант, Гранд, Металлист, То есть далее у Карпат идут, в принципе, вот эти конкуренты по битве за Еврокубки. Вот, поэтому Карпат все в их руках, и наступные матчи они, в принципе, покажут, на что эта команда готова. То есть, в принципе, команда молодая. Сейчас, а, что со мной Руха, то Рух, який, до речі, мы бачим, минулу кампанию, Рух 8 с 38 с очками, сезон 23-24, Рух 6 бачу, мы бачим, ось, сезоны. Но зараз команда в зоне вылета. Это спад. Это спад. И. довольно таки неучеканный спад. Ну, рух команда, в принципе, неплохая. Остання их результаты. Давайте, дивитися. Проиграла Кривбаса. 1-2. Но кос убирала. Давайте віддаем руху на 4 4 програли. Ну, разгромила по в Кубку Украины. Ну, тут молодцы, конечно, да, разгромить по листью. Руслан Артаня. Это взгляд дело нелегкое. Проиграли ЛНЗ. Эпицентр такой же проиграл. Металлисты Ну, В Кубке Украины дела, конечно, у Руха на богатой краще. Дорогие Рух заиграли против упомянутого же ЛНЗ. А, во, сегодня 8. Можливо, Рух делает ставку на Кубок Украины, я не знаю. Может, вы, да? Да. Пожалуйста, Арух делает ставку на Кубок Украины, не знаю, посмотрим. Но в Кубке Украины, конечно, руха эти дела пока еще краще. Уже до дня 8 мы дошли. Но чемпионат Украины все равно. Как бы, приоритет больше, я так думаю. Ну, конечно, рух тут будет биться и как-то вылазить в зоны вылета, конечно, команда. Рух будет. Чего я учитываю завтра? Это Дерби. Знаете, не, не, имеет значения, на каком месте кто находится. На первом, на последнем, не знаю, на пятнадцатом, я не знаю, там, на одиннадцатом. Не, не имеет значения, честно говоря. Почему? Потому что это дерби, я думаю, еще обе команды налаштовывается на максимум. Я думаю, что на ведь значение не имеет. Будь ты 20 або 1 не имеет значения. Это дерби, Дерби есть дерби. А это значит, что обе две команды вы выкладываются, я думаю, на максимум. И у нас будет хороший матч Потому что, в принципе, вот эти дерби, они завжди цикавы. Судово, когда два клуба бьются с одного места. Это, знаете, это дуже цикаво. Тому я думаю, еще обе две команды завтра забьют, обменяются голами. Е, це моя така, знаєте, така перша все-таки буде думка. А друга моя думка, кому віддаю я вже безпосередню перевагу, і віддаю перевагу я Львівським Карпатам. Да, друзі. Я віддаю перевагу Карпатам. Мені Карпати зараз більше, знаєте, подобаються. І да, я їм буду сказати, рвати нічого не буду. Карпати мені зараз більше подобаються. Ну, в принципе, Карпаты и более стабильные. Давайте, давайте согласимся. А вот, все-таки Рух может полезть, и как разгромить, а может так и проиграть эпицентру. Ну, хотя Карпаты такой же проиграли Эпицентру. Справедливости ради скажу. Вот. Справедливости ради вам скажу. эпицентр от И над Карпатами, над Рухом. Это интересно, это факт. Это факт. Тому да, я все таки думаю, що Карпати не програють. Якщо казати більше про рахунок, то я не здивуюся нічиї. А один-один, наприклад, я чомусь взагалі. Не здивуюся, або минимальная якась перемога Карапат 2-1. Ну, скорее всего, это все будет, я думаю, быстро. Вот або команда Игорь Кузьмичу расписывает, або Карапат с минимальным рахунком 2-1 перемагають. Я больше склоняюсь напевно, що все-таки буду навіть, тому що Рух, в принципе, такой, что ему зараз очки. И думаю, что Рух вцепится очень сильно в Карапаты и... Думаю, что, скорее всего, вся команда мировую ничью все-таки распишет. Дерби, спокойно, ничья. Один, хотя я думаю, что игра будет неспокойна, будет эмоции. Вот. Но думаю, что команды распишут, распишут ничью. А я, друзья, хочу побожать львовским Карпатам. и львовскому руху. цельки доброты. Любви. И счастья. Того самого я обожаю и вам. Любви, добра и счастья. Будь счастливы. Всем пока.